так здесь вот, красиво. Вот. Вот так здесь. Так. Там поднялся наверх. Все, поднимаемся наверх. Так, поднялся уже. Еще на скетч такая стоит. Тут вот вход мы так прошли. 2 маната вход. 2 маната вход на водопады. И манат там близко, кто подойти к водопаду, манат. Еще там на лодках где-то 5, так 10 можно еще на лодку там кататься. Пока это все закрыто, уже все, сезон уже прошел. Подниматься наверх. Вот это на ватушках можно спускаться вниз. Потому что все это закрыто, не сезон. 2 маната вход, обычный вход. После посмотреть водопад вы должны заплатить 2 маната. Это детская здесь. Здесь такой ручей. Водопад вот. Поднимаемся к водопаду. Вон там водопад, уже видно. Еще здесь тоже вода. И здесь вот колеса бассейна нашлись. Сейчас вам покажу. Вот водопад. Вон с горы. Вон вода туда с горы. Сколько здесь этих лучей? Смотрите. Дальше идти там платно. К водопаду туда. Вот. Вот водопад.
Там мишки. Мы на мосту. Смотрите, как красиво. Здесь нужно проходить мостик. Ой, смотрите. Как я мостик прохожу. Давай, так. Так, что не упасть туда. Заходим. И в лес. Какая красота. Смотрите. Если и сам просто закрытый уже не сезон. Все, идем наверх. Sen yarışmışsın balam beni. Bir 5-6 Здесь такие рестораны. Красота. Вот водопад, подошли с другой стороны, близко. Смотрите, какая красота. Вот отсюда. Вот этот мост проходить, это манат стоит. Вот цена 1 манат. Смотрите.
Как красивый водопад. Сейчас так смотрю. O yan tepkisi yakınlaştırır. Eldeki savalet yürütmesi çıktı. Ben ortada durmuyorum. Ben kenarda olurum. Здесь, смотрите, сейчас я покажу еще. Озеро. Вот такое озеро. Все. Все, выходим с водопада, едем в Шаки сейчас. Сооза едем. Ну, там тоже красиво. Вот по месту наверх. Идем. Спускаемся вниз. Здесь все продают. Канаты. Что хочешь. Вот. Это кольцо обозрения. Смотрите. Вот. Идем. Как-то. Такое колесо обозрения на горе прям. Высокое. Вот здесь. Так, все, выходим. Все, выходим. Здесь красиво так. Здесь летом красиво, здесь когда все это открыто, хорошо гулять. Здесь такие благ. Здесь очень много большое места, просто время мало очень. Полчаса дали за это. Здесь гулять и гулять хорошо. А здесь очень отлично. Сколько здесь? Развлекательный центр. Там наш автобус ждет. Такие деревья, смотрите.
Как красиво. Вообще. Вот. Все. Это выход. Идем к автобусу. Едем в Шеки. После Шеки в Гебеле. Новый Гör. Поедем. А сейчас в Шеки в город едем. Там Хан Сарай, Кабан Сарай. Там где. Спасибо. Наш автобус. Ох, вот как красиво. Машины зеканить. Я бы покатался на этом. Просто времени нету. Время нам мало дали за это. Есть. Есть. Красота. Здесь пофоткались. Здесь все.
Там один белый камень такие увидел. Сейчас вам покажу. Ой, не провалился. Все мохом. Смотри, как красиво. Такой мох. Очень красиво, смотрите. Здесь осаживали, вода была. Не знаю, были это. Пусть дожди такой. Смотри, как красиво. Мох. Так аккуратно. Вот такой, как будто мох зеленый, как будто трава. Смотри, как красиво. Вот такие. Вот такие вот, смотрите, здесь вот близко, как такие мох, все камни так покрылись. И вот смотрите, как красиво стало. Красота. Все, едем, щаки. Здесь камни такой нашел один, белые. Вот такие белые здесь камни, смотрите. Вот такие, смотрите, белые камни. Вот такие красивые. Ну-ка, не все мокрые. Когда декор, вот эти хорошо. Вот такой камень. Вот такой, смотрите. Ой. Вот не возьму. Такой красивый на память камень. Здесь. Все, едем. Все. Оза. Погуляюсь. Садимся. Ой, закупал. Все, на автобус садимся.
place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings. But success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. And I don't wanna let myself down, myself down. And I don't wanna let myself down, myself down. Run away, I don't have to plan it. I can go, change my fate, you won't understand it. All alone, that's okay, people I can't stand them. They don't want me to change, keep me where I'm standing. And I don't wanna be where I am, and I want something more, take a chance. It could be possibly my last